И здравствуйте, дорогие друзья, с вами снова Ви, и мы с вами продолжаем играть в Borderlands 2. Итак, в предыдущей части мы с вами добрались таки до убежища, и Роланд нам сказал, что мы можем тут чувствовать себя как дома. Без проблем, чувак. Так, здесь у нас Танис ходит, бродит по району. Туда мы когда-нибудь да попадем. Если я правильно помню, даже под конец игры даже. Или к середине, я не помню точно. Чего? Ладно. Так. Смотрим, что у нас здесь. А здесь у нас нихуа. Так что открываем сейф. Эхо. Так, эхо. Спасибо, я знаю. Roland has been captured by the Firehawk. He's in danger. You're the only one who can stop Jack, but Roland is the man with the plan, so to speak. He knows the best way to strike at Hyperion. Хорошо, без проблем. Но для начала мы сюда закинем вот это вот оружие. Пистолет. Так, это я, пожалуй, тоже засуну сюда же. И пистолет. Оставим вот это дело. И вот это. И теперь пойдем по дополнительным квестам в убежище. И только потом пойдем охотиться на огненного ястреба. Так, для начала здесь у нас кто? Здесь у нас, по-моему, железяка. Да. Что тебе надо? Minion, over here. Your master commands you. Что тебе надо от меня? You helped me reach sanctuary, minion, and for that you deserve a reward. I have a secret stash hidden very, very far away from where I currently am. In order to find it, you will have to perform a series of devious challenges. First, collect a few brown rocks for me. Then, defeat a badass skag. Then, pilfer the lost staff of Mount Schuler. Then, you shall bring me the head of the Destroyer of Worlds. And then, you shall dance for my enjoyment. А если я тебе сейчас хлебало разнесу? Одного заколебал уже. Even though you didn't bring me what I asked for, I've decided to let you use that stash to share weapons between my minions. Specifically the ones that, that you control. Look, it's for twinking items between your characters. Ah. То есть с помощью этой херотени мы сможем перекидывать какое-либо оружие между персонажами. Да. Угу. Ладно, плевать, пофигу. На
Легион. Это как рать, только Легион. О, Зет, привет. I'm starving! I wanna eat your babies! Son, this might sting a bit. Hello. Looking for work? I got some. Hey, Roland's boys caught this Hyperion jerkbag trying to sneak into the city. Looks like they messed up his lungs. Dude needs surgery bad. Get over here. You're gonna be my operating assistant. All right, make a small incision just below his sternum. But be careful. We don't want to nick the coronary artery. Close enough. An iridium shard offer? How many times I tell you idiots, you can't get swag powers by swallowing this stuff? Well, that shard ain't no good in the black market. It isn't refined yet. You could probably take it to that Tannis lady on the other side of town. She's real into that iridium stuff. When she ain't acting all hoity-toity because she's got a real doctorate. Oh, and let me know if you're looking for work. I got stuff needs doing. Без проблем. Finish with that job yet? А, ладно. Для начала пойдем Танис. К Танис, точнее говоря. Pandora's changed. Да что ты говоришь? Черт. Now that Jack has the vault key, it is only a matter of time until he opens the vault. Also, I require a new ventilator. This lab smells of bacon. Bacon is for sycophants and products of incest. Ты чё, чокнутая, что ли? О, боже. After hours of scientific insanity you could only imagine in your dreams or in my bed standing over, I have deduced that Jack, the vault key, and the iridium are all connected on a deeper level. Come on back whenever you need some healing. As long as you ain't scared of a little tetanus anyways. Так, а теперь еще одно задание Зеда. Побежали. Ну, вообще сначала выполним задания, которые внутри убежища, а потом пойдем уже за его границы. Зед. Что есть еще? I got a perfectly legal and not shady job for you. You know what can make a bullet hole that ain't a bullet? Cause I friggin' don't. I've been seeing some confusing wounds coming from Three Horns. Head down there and find out what kind of weapon's causing them. An old rival of mine named Doc Mercy's using it. Don't let that name fool you. Unlike me, he's more interested in creating wounds and patching them up. Also, unlike me, he actually has a medical license. Так, ладно, смотрим, что у нас еще в убежище есть. Камень, ножницы, каюк, огонь. Ну давайте. Хотя стоп. Что посчитаем? Dr. Zed's portable clinic. What can I get for you? А вот это еще лучше. Уж минус 64 делает к здоровью. Спецназ, спецназ, застрел. Ну-ка. Да, это круче щит. Good luck. Он и по емкости больше. И задержка подзарядки у него меньше. И максимальный уровень здоровья мне еще будет плюс сколько? 27. Так, мы сюда. Все, поехали. Пойдем испытывать стихийное оружие. Причем я очень надеюсь, что он его выдаст. Потому что у меня есть только коррозия и огонь. Hello. Fire weapons are extremely effective against flesh, but they're crap at destroying shields. Go to hell, bandits! Now burn that imperialist bastard like a skag steak! Ты мне оружие дай.
Finished that job yet? А чем мне его сжигать-то? Слышь? В смысле? Ты, мать твою, серьезно? У тебя есть что-то с огнем? Ну ладно. Какой я долбоёб. Так, нет, дробовик остается здесь. Это меняется местами пока что. Я идиот. Господи, какой я придурок. How's that job going? О, боже. Боже, я долбоб. Ящик. Ага! Fire and flesh. Quite a nasty combination. Now, how about a shielded target? This Hyperion fascist thinks he's safe because he's got a shield. Spoilers, he isn't. It's only a matter of time until Jack burns this city to the ground, you resistant scum! Take that, Jack lover! A few good hits from a shock weapon will zap a shield away quicker than you can say, buyer's remorse. Now what else? Armor. Armored targets like these damned Hyperion robots can take a lot of damage. Unless you've got a corrosive weapon. Weapons may only be sold by Hyperion representatives. All non-Hyperion arms dealers will be forcibly relocated to Jackville. See how the acid eats through the metal? I must confess, I love corrosive weapons. Now, let's try out these new slag weapons. Slag is a bit more complex. If you slag your enemy, all non-slag damage will hurt even more. Here, slag this chump. Now that he's slagged, he should be easy enough to finish off. Switch to another weapon and hit him again. Great! The weapons work, and you're ready to take on Handsome Jack. Now, let's talk about your payment. Какая нахер payment? Еще взрыв же есть. If you want to purchase any elemental weapons like these, you could always buy some from your friendly neighborhood arms dealer. Какого хрена? Пятый же есть еще элемент. Взрыв. Ладно. Так, значит, с этого мы на первый слот. Это мы на третий. У меня привычка такая. Винтовка, дробовик, снайперская винтовка и ракетомет. У меня такая привычка. Ничего не знаю. Кстати, что у него есть? Херня какая-то. И да. У нас же есть вот такая вот хреновенька. Так, крит урон и урон в ближнем бою. Давайте вот так сделаем. На, и посмотрим, есть ли... Нету. Ладно. Что у нас по квестам еще есть? Так, пара электричества левши. Трирога водораздел, трирога долина и ущелье... Давайте вот так сделаем. Что у нас тут ближе будет? На, и посмотрим заодно на систему перемещения. У этого Джейкобса не изменится. Ты, сука, где?
раздел. Давайте перемещаемся туда. Так, смотри, заначки и убить 15 мордоплюев. Вот сюда. Ты, да, ты. Знаете, прибал. И тебе, да. Всем сейчас дам в морду. Упреждение. Ну давай, иди сюда, на. Сюда иди, на. Молодец. Да, о, еще и раки. Что я сделал раком? Какого хрена? Что я, блядь, им сделал вообще? Их трогал? Нет! Какого хрена? Ребята, отвалите! Я не хочу вас убивать. Ладно, сами напросились, твари. Я сразу сказал, я не хочу их трогать. Они сами, сука, напросились. О, блядь. О! Снайперка. Давайте будем заначки искать, если они тут еще есть. О, их тут уже нет. А, не, вон она. Лежит еще одна. Если это будет защитно, конечно. Да, я забыл. Самоубийственное оружие против мордоплюев. Да, шармап. А, да, засчитано. Это гроба. Так, где у нас там ближайшая еще обл... Да вы еб... А, боже. Не, я хочу еще 5 мордоплюев заводить. Доп квест как-никак. О, вот они. Хорошо действует против них. Не, зараза. Ага. Так, еще двое. Двое. О, как раз. Привет. Отлично. И заначка. Щит херовый. It seems bullymongs use those mounds to dispose of their refuse. That suggests a primate level intelligence. That's it.
I shall call them primal beasts. I'll run it by my publishers. In the meantime, blow up some primal beasts with grenades, would you? See how the new name works for you. Come on. Ладно. Будем надеяться, получится. Привет. Давайте я раздамажу чуточку. Ты отметатель. Ты подойдешь ко мне? Доволен. О, ириди. Alright, what about Fenrir? They're the most ferocious creatures I've ever seen, and I say that having watched a thresher rip my arm from its socket. Repressed memories, ho! Anyway, take the new name for a spin. Shoot some of the Ferrovol's projectiles out of the air. See how that name thrills you. Сука. Ну кидайтесь в меня, сволочи. Давай, еще один. Ну же, кидай. Пойдем. Bloody balls! One of all is trademarked. Ugh, sod it. I'm so sick of coming up with names for... You know what? Bonafart. All of the bets right, we're calling them Bonafarts now. Just kill a few of them or something. I don't care anymore. Ты, блядь, издеваешься надо мной, чувак. Сколько их уж завалил? Еще, блядь, скаков мне не хватало на мою жопу. У моей, кстати, она ничего так. Давай. Вот сюда. Раз. Да иди ты. Ехай. My publisher says I can't call them bona farts. Maybe Bully Mong's not so bad after all. Come on back. Ты, блядь, издеваешься надо мной. О, боже мой. Это издевательство какое-то. Так, ладно, долина. Куда? Сюда. Хорошо. Побежали. Так. У нас есть где-то квест? Сделаем машину. Курьер с пулеметиком сделаем. И поехали. Pre-recorded message begins. Ah, the bloodshots are killing us! Ah! Pre-recorded message ends. You found the Happy Big Motel, huh? Yeah, bloodshots wiped that place out, but good, after all, we kicked them out of sanctuary. You might be able to turn everything back on if you activate that steam pump. Oh man, the steam pumps ain't working either. I see your problem.
And I'm gonna take this slow so as you can understand, alright? That thing's broke as hell. Well, better scavenge some replacement parts from the other pumps near the motel. Серьезно, да? Ладно. Вопрос как будет? Now the valve you're looking for is way up at the tippy top of that pump. You have to climb your way up that thing like a snort happy redhead on a slag bend if you want to get at it. Some skag like turned off our steam pump. Perforator! Oh, you got the steam thing! Cool! These pumps used to work off some other tech, but people complain so I switched off. Ладно. Получилось, как я хотел. My shield's broke! You shoot me, you cat! Люблю так с напрыга. Ладно, поехали дальше. Второй клапан. Конденсатор. В данном случае. Да, я его вижу. Или не... А, нет, это насос. Вот это что? I bet you my remaining kidney, that pump right there still got a working capacitor. Just flip open the volt case and grab that sucker up. Damn, son! Looks like the skags ate the hell out of that steam pump's capacitor. Better start popping skags until one of them grabs it. What for stop doing it? О, нашел. Moron. Well, that sure looks like the capacitor I was looking for. Hey, side question. Is it weird when I notice the moment you pick something up? Did you know I can see you in the bathroom? Wait, was that weird? I'm in it like a spying on you in the bathroom at a friendship day. Well, either way, let's plug that pucker in. Я стал середине. Самое начало локации. Sure, all the cats unforsaken roar, as we won't say around here. Go ahead and plug her in. Так, что я сейчас подобрал? Модификатор. Херовый. Побежали. Well, looks like you got everything you need to repair that steam pump. Just plug in banana boats in, and the bounty board will be as juiced up as an Olympic athlete whose parents have unrealistically high expectations of him. Ready to go, man! Just turn around and watch the sparks fly!
should have a buttload of new jobs to take. Ha! Catch a job! It's a fine day, full of opportunity. Это мне. Посмотрим. Вот это я продам. Come back and... A tough decision. Семикратный прицел. Нет. Die. Нафиг. Don't have too здесь much fun. Пушка. Прикольно. Два урона, 5,9 прицел, 19 емкость, 4. Слушайте, а 70,96,2 меткость ниже тут идет, 5,2,4,19, 5,1 прицел, 180 урона, 120 критом, 5,9 также. Но здесь урон от огня еще идет. Влад. Давайте возьмем. Мне что-то нравится это. Ладно, сдаем квест. Белая сирена. Ой, ой, только не говорите, что это. Hey, you! Нет, нет, нет. Пожалуйста. Только не говорите, что это... Ладно. Это то, о чем я думаю. Ладно, давайте попробуем. С первого раза. Шевели жопкой моей. Раз. Чёрт. Как ты туда выбраться? Ладно, нашёл. Ладно. Блин, эти уроды просто время последние, у нас тут минута осталось. Я ненавижу такие вот задания во второй борде. О, как это вам? Ой, как это? Мрака. Больше трачу времени на то, чтобы понять, где я, как туда добраться, чем на саму доставку.
Где это дерьмо? Вот оно, дерьмо. That's what I wanted to see. Unfortunately, you're fired, because Dino's recovered enough to get back on his route. I haven't recovered. You just duct taped my legs to these pogo sticks. Fit as a fiddle, he is. Anyway, kid, your severance is in the mail. Все отлично. Теперь шаримся по этой базе. О, ну-ка, Alive Bar. Дерьмо, дерьмо, тоже. Ну заберем, ладно. Надо будет выбросить. Мне тут парочку еще других сундучков наблюдал. Хорошеньких таких. И парочку туалетов. Сирена на ПП, спецназовец, Михромантка. ПП. Ладно, наденем, мало ли. Вот это возьмем, может, на продажу. Если донесем, конечно. Уж тут я видел множество хороших сундучков. Например, вот этот. Нихуа. Вот дерьмо. Херовый. Гробовик. Уйди от меня. Ёб твою. За ноги. Почему я застрял? Охуительно. Меняем. Не так меняем, просто возьмем. А это мы тоже заменим. Не достали уже. Ты уже понял, что тебя целится, да? Оружие чуть больше нравится, чем мы. Джейкобс же, да, она была? Да, Джейкобс. Кстати, белая сирена. Под моим окном. Чувак, ты за... Ну иди сюда уже, а не ори. Я твой. Ничего интересного, ничего интересного. Туалет. Так, возьмем, возьмем и валим. И он еще один контейнер хороший. На ходу перезарядимся. Зарядимся. И да, вот он. ППшка. И далее. Возьмем на продажу. Так, а теперь возвращаемся обратно. Здесь больше ничего нет. Возвращаемся обратно, продаем все. Но для начала это. Это. И вот это я помечу вот так. Это мы убираем. ПП-шку, я не знаю, даже оставить, не оставить. Карабин не оставлю. Щит жалко херовый. Но скорость подзарядки у него охренительная, конечно. 80 скорость подзарядки на 150 это... звездец. А давайте попробуем его. 200. Блин, какой... А, вот этот щит у меня был. Все, сваливаем. Я ненавижу эти задания на курьерство. Чем не на курьерство, именно.
задание минус времени. Просто терпеть не могу. Ненавижу, когда меня торопят. When you think murder, think Marcus Munitions. Так, в баню, в баню, в баню, в баню, в баню, в баню. Туда же. Эти три щита туда же. ППшка, блин. Оставим. Так, что тут у нас? Угу. Пятикратный прицел, повышенная стабильность. С огнем. Вот это мне больше нравится. Блин. Let's just get this out of the way. Yes, most of my merchandise was ripped from the hands of dead adventurers. Так, от топерича мы едем. Так, сначала жетон. Жетон отдачи давайте сделаем. А теперь пойдем вот сюда. Пойдем завалим этого доктора и на эту серию закончим. Мне подсказывают. Все предыдущие, блин, ну-ка, пролезем. Не пролезем, скрипты. Чё? А, ладно. Херовый щит. Ну, я продавать не буду. Я его в банк. Память у меня дерьмовая. Я поэтому начал писать видео, кстати. Говоря, открою секрет небольшой. Потому что хочу помнить все прохождение. Keep your mitts off my coin! Finders keepers, losers die! Now what the hell have you got? Looks like you found what's been perforating my clientele. Do me a solid and get that gun from him. Ты, мать твою, серьезно? You won't enjoy this. Да иди ты. Сука. Вот падаль. Ладно. Попытка его убить дубль 2.
его ерфлупер, гори. Тебе кайфа не машина, да. Это, правда, были другие слова, но смысл один. Well, that was something. What good fancy med school degree now, huh, Mercy? Good job, Vault Hunter. Search his body and see if you can't grab that weird-ass gun off him. I'll be damned. That's E-Tech. Мне кажется, ли он дышит? Shot by E-Tech, I want to need way more wounds to practice on. Now that you got Doc Mercer's E-Tech gun, why don't you test it out on the local bandits? Нихуа. Нихуа. Just так, секундочку, чего? Два боеприпаса за выстрел. Жаль. My piece of cake! Another! I've been doing some research. Looks like there's all types of E-Tech out there for you to find. Blaster rifles, plasma cannons, rail guns. Sounds dangerously awesome. Just me! Look at my head! You'll remember me! Аню, брат. Особенно если я не могу попадать. Походу они не могут это делать мне. Пистолет, пистолет. Пистолет, дробовик. Ну что тут есть? О, есть. Отлично. Уже хоть сколько. И где мне еще 10 разбойников взять? Именно в этой локации. Алло. Ну ладно, сгоняем, пополним патроны. Где именно бандитов убивать? Я там не все же бандиты перебил, да? Потому что мне надо еще 10 штук заводить. Я япона, мать, я не перепрям. Мне нужны разбойники. Как мы еще не убиваемся?
разбойники есть? Или разбойников нет? О, есть. Ну-ка, засчитай. Засчитали. Так, по-моему, тут был один. Черт. А, нет. О, привет. О, ребзи, привет. О, ребзи. Judging from this news, Echo, I took off all my patients. He's going to get a new present! For their experimental guns. I guess that explains how Hyperion got so rich off that iridium after the vault opened. И ты тоже, не смей взрываться. Есть еще тут двое, а? Мне всего два бандюка надо. Ребят, ну, алло, ну чё вы? А, давайте-ка мы... повысим урон. Ну, ребят, мне всего двое надо. Больше не прошу. Всего два уродца. О, есть потрошки еще. Отсюда уже все исчезло. Не. Вообще, что ли, бандюков не осталось тут? О, Риди. О, привет. И еще. Спасибо. After watching you blast those bandits with that E-Tech gun, I've come to a medically sound conclusion. E-Tech is friggin' dope. Come on back to me whenever you're done out there. Все, возвращаемся обратно. Так, жетон есть? Есть. Так, урон стрельбы давайте. Заменим его обратно партизаном. А это нам... А можно? А можно? Давайте побежим туда. О, оказывается, я туалет не пропустил, что ли? И не зря. Херовая модификация. Так, вопрос, как туда попасть только? А, я понял. Кажется. И вот туда. Надо переместимся и закончим эту сезон. Так, затянул. Охранка прошла. Фу, ладно. Всем спасибо за внимание, дорогие друзья. Всем пока, всем удачи и до встречи с вами в следующей серии.